Мы повстречались с ним еще весною. Он был художник, почти известный. Мы целовались с ним под сосною. И он женился, поскольку честный. Он пил немного, он был не грубым. Такое счастье девки лишь раз бывает. Одно смущало: почистит зубы и вечно тюбик не закрывает. А я внимания сперва не обращала. Такой мужчина мне небом даден. И все по бабье ему прощала. Все, даже тюбик, будь он не ладен. А он, рисуя, впадал в нирвану. Друг бросит все, люблю, говорит, и баста. Потом проказник затащит в ванну. А там открыта зубная паста. Я как дура носки стирала, супы бросала, бульонный кубик, и все просила, все умоляла. Почистил зубы, закрой, блин, тюбик. А он, скотина, ну как нарочно. Все это блажь, говорит, второстепенно. Скажите, девки, ну разве можно любить и гадить одновременно? И я с досады ушла к соседу, ведь у соседа вставная челюсть, на полке тюбик от блиндомеда лежит закрытый. Какая прелесть!